Слов'янськ уже другий тиждень потерпає від зневоддя. Підрядники не вкладаються в обумовлені строки виконання ремонтних робіт на четвертому та шостому водоводах, розташованих на перетині вулиць Дем'яного бідного та Губкіна. Згідно проєкту, тут має відбутися заміна стометрового відрізку труби. Замовникам робіт на об'єкті виступає слов'янське управління капітального будівництва, виконавець ПП Маркевич. Проте численні скарги від населення лунають, звісно, на адресу словміськводоканалу. Аби розібратися, за якою причиною не затягуються роботи. 24 листопада на об'єкті знову побувала робоча група. У складі керівництва слов УКБ, водоканалу і безпосередньо підрядника. Тут відбувається заміна водовода, час 4, час 6 які були виграні по ДФР. Заказчик робот СУКС вони же Технадзор производят, а подрядчик ЧП Маркевич. Значит, работы затянуты, я так считаю, в связи с тем, что у них не хватает своих ресурсов. Ну и подготовительные работы, то есть то, что было по проекту предложено, связано с тем, что здесь у нас два прокола под двумя дорогами. Временная перемычка, вы видели, с той стороны, это четвертый водовод. То есть мы уже водичку пустили по четвертому водоводу, чтобы хотя бы эта вода поступала на Артема. По шестому водоводу еще она задержится из-за того, что у Маркевича заказаны в рубежном пластиковые переходники, ну это уголки, на трубы. Их сегодня, завтра кого-то должно изготовить и сюда привезти. Основные узлы это вот на пересечении Демьяна Бедного и улицы Губкина и внизу возле ручья по э, Демьяна Бедного. Это основные работы, ради чего оно затевалось. Э, они будут выполнены. Этот водовод, он уже Порядка 40 лет лежит в воде, по нем подается на город порядка 6 тысяч кубов ежесуточно, и на нем происходят постоянные порывы, вот, в частности, вот в этих местах. Здесь это заливается дорога Демьяна Бедного, дорога на кладбище и прочее. В зимнее время постоянные тут аварийно опасные ситуации с наледью. Э, ремонтировать его это можно до бесконечности э, и плюс вот внизу самая низкая часть этого водовода там э, собирается напряжение давление большое постоянно рвется и жители люди, люди э, давно нас просили принять кардинальные меры и вот сейчас пришло к этому э, пришло время выделили деньги и мы наконец-то пусть в конце года пусть вот такое неудобно но это эти работы будут выполнены и э, с ними много вопросов от населения и э, по безпечності руху по вулиці Дем'яна на і плюс водоснабження міста. якими темпами працюють бригади? Поцікавилися у безпосередніх свідків виконання робіт місцевих жителів. Ті стверджують, ремонтники техніка працюють. Працюють без кінця, машини туди, сюди їздять. Ну как би нормально? Не знаю. працюють хлопці, а то все говорили жителі, що вроді як водку п'ють і нічого не роблять. Ну, не знаю, насчет этого булочки покупают у нас, колбасу берут, ряженку, кефир, ну, как бы, не знаю, нормально. Как обходитесь без воды? Ой, было, конечно, очень тяжело, но нам дали воду, я недалеко здесь живу, нам дали. Но было очень тяжело, конечно, неудобно, ни посуду не помыть, ну, как бы, да. Есть, два дня не было, он сказал, пока два дня не буду, а потом будем потрошку давать. Так что есть. Сейчас вы с водой уже, да? Да вода есть Он и тут работает, трактор ночью вставляет, тут стоит. После возьми проезжаете. И вчера допознаетесь. В субботу тоже. Или в пятницу работали и под тут под этим, под прожекторами. Так что не работаете. А поки роботи тривають, мешканці центру міста та району залізничного вокзалу потерпають від відсутності питної води у кранах. Усі запаси давно скінчилися. Аби зняти напругу та, хоча б частково забезпечити населення водою, керівництво водоканалу організувала її підвіз за проблемними адресами. Перепідключити абонентів на інший водовод, технічної можливості немає. Віду того, що зараз у нас шестий водовод відключений, Дев'ятий водовод він повністю не справляється. Ми неділю намагалися перерозприділи з дев'ятого водоводу. И вот последние два дня динамика показала, что мы достигли там до поликлиники Ленина. На первом этаже есть водичка. На Урицкого немножко появилась, а на пятой школе. Но самое главное, у нас не появилась вода. Это детская больница. У нас не появилась вода. Это Малогородская. Это школа 19-я, 11-я. Детский садик 33 на 8 квартирной. Это Свердлова, концевая точка. Не появилась вода. То есть туда не додавливается. Поэтому э -э, вот эти точки и графики я сегодня на аппарат нам раздал, где у нас хронически отсутствует вода. Это и частный сектор, это и жилой фонд. Значит, с сегодняшнего дня закреплены контролеры обон стола, закреплен этот график подвоза воды, стабильно будут люди по этому графику ответственные находиться там. Когда будет проезжать машина, они будут стараться оповещать, то есть то ли звонить в двери, то ли стучать, чтобы люди выходили, набрали водичку. Я еще раз приношу извинения за неудобство, так как я и принес на аппаратном, но, будем так говорить, не вина это водоканала, это, ну, будем так говорить, неудобная подготовка, наверное, заказчиков и подрядчиков. Ну, мы приехали сюда, решить это оптимальный вариант, нигде не ругаться, не ссориться, чтобы быстрее подать водоснабжение. И я думаю, мы нашли с подрядчиком общее решение, что он звонит нам, когда придут узлы, это такие узлы, которые надо будут переврезать и делать колодцы. Э, а у нас специалисты есть. Мы свою бригаду поставим и будем здесь работать в помощь того, чтобы это быстрее ускорить. Получили письмо, которым они просят остановить воду на три дня. 17, 18, 19 ноября. Это письмо имеется у нас. Мы понимали, что три дня может быть, но сорвется, ну, 4, ну, 5 дней. Приняли соответствующие меры. Мы, значит, перенастроили запорную арматуру, увеличили в полтора раза с 6 до 9 тысяч подачи воды на 9 водовод. И считали, что за 3-4 дня как вот минимизировать отсутствие 6 тем, что мы увеличим, компенсируем 9 водоводом. И частично нам удалось. Но получилось это не 4 дня, не 3 дня, что в письме, не 4, не 5, а уже, извините, вторая неделя заканчивается. Поэтому э, в такой же степени, как вы предъявляете претензии к нам, почему нет моды, в такой же степени мы можем предъявить претензии подрядчику и заказчику. Почему нас не поставили в известность, что работа будет проводиться не три дня, а уже уже больше чем две недели? Мы оказались не готовы, потому что нас не поставили в известность, что э, подрядчик будет заниматься э, вот столько времени этой работой. Для того, чтобы ее сократить, вот с нашей точки зрения, нужно было больше, лучше заниматься организацией производства. У нас два узла на этой работе. Они не зависят друг от друга. И подрядчику, наверное, и заказчику нужно было решать одновременное и параллельное производство работ на этих двух узлах. А получилось как? Один узел сделали за 10 дней. Вот теперь они приступили ко второму узлу. А мы говорим, а почему это не делать сразу было параллельно? Значит, что, не хватает техники, не хватает людей у подрядчика, у заказчика. Какие вопросы? Мы их не знаем. Мы просто видим факт. У нас просили остановить воду на три дня. По истечении двух недель работы не закончены. Еще неизвестно, сколько будут продолжаться. Исполком избирал э, распорядителя коштов. Это решение было из полкома, и он же избирал и заказчика. Хотя на самом деле, я же еще раз повторюсь, э, проекты были оплачены горводоканалом, Проекты были выиграны Горводоканалом, проекты были в министерстве выиграны Горводоканалом. Но решение городского совета было принято такое, что распорядителем КОШТ это СУКС, Заказчик – це сукс, митока баланса держателя що ж до строки відновлення водопостачання за словами фахівців, обсяги робіт свідчать про те, що вода в оселях мешканців з'явиться не раніше кінця поточного тижня. Є про трудності і задержки в роботі. Ми договорились, що з кінці тижня вода буде в городі. кінці неділі.